Жили-были крысы. В одном лесу жили крысы, и был у них король. Он любил поспать, как медведь. Ему крысиные сны. Горка ледяная. Я тоже хочу. Когтятый. Давай, вперед. Поехали. Меня подождите. Ой, хотите залезть? Я первый. Поехали. Меня пустите! Не толкайся! Я царь горы! Крысы так веселились, что разбудили его величество. Кто посмел? Ах ты когтятый! Тысяча крысиных хвостов! Сейчас как выйду, когти отстригу! Сейчас по ушам надаю! Шли отсюда! Кому по морде? Ну, ваше величество! Ну, прости нас, добренький король! Ну, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста! Ваше величество, прости нас, мы больше не будем! Вы самый толстый, пузатый, крысейший, самый-самый! Когтятый, где елка? Приказываю праздник!